Я давно тут забит и ляжу, у пакутах душа моя, и я не дыхаю и не гляжу. Хочу вспомнить свое имя. Помню матухну постасть одну, уся загнутая, плечи дрыжать. Отправляйте меня на войну. Только плачь, а хоча кричать. Помню я скрозь пожарища у дым сонца, быццам жыцця прамень. Цяжка так паміраць маладым, калі зноў нараджаецца дзень. Успамінаю апошні наш бой і рамонкі ў алай крыві. З нас ніхто не вярнецца дамоў, только ты, мой пяшчотак, жыві. Я хачу, каб мае імя ты у ветра, у зору спытаў, каб у міры жыла зямля, каб я ў ёй спакойна спаў. Амбар, а в нем не хлеб, живые люди. Они молчат, предчувствуя беду. Снаружи, за дубовой дверью судьи, внутри сельчане приговоры ждут. Старик прикрыл полой шубейки внука, погладил по вихристой голове. А сердце сжало боль, такая мука, лишиться двух любимых сыновей. Погибли в первый день войны под Брестом. Старуха-мать ушла за ними вслед. На фронт медсестры повелась невестка. Вестей не шлют, жива она или нет. Ей обещал старик сберечь сыночка. А что теперь? Согнали фрицы всех. Сельчан в амбар, подняв с постели ночью. Здесь липкий страх, а там за дверью смех. Неужто расстреляют? Как же дети? Их 30 человек, всех мала. Матвейка мой, я за него в ответе. Зачем его невестка привезла? Остался бы в Саратове, быть может, все было бы иначе. Что теперь? Совсем немного он на свете пожил. Нет, не посмеют, немец же не зверь. Запахло керосином, подозренье, ошпарило сознание старика. Неужто же живьем? Еще мгновенье, и сжалась гнева крепкая рука. Взметнулось пламя, закричали люди, стенаньями наполнился амбар. Жестокой казни радовались судьи, приветствуя неистовый пожар. А в нем горели дед и внук Матвейка. Вознесся к небу вопиющий глаз, играя поминальную жалейка тех, кто принял муки в смертный час.